На той момент времени в стране не було власті, якої б мир признавав повноценно легітимною. Але відповідно щас, до, щас. до чинного законодавства України, обов'язки глави держави, виконував спікер парламенту і так записано щас, в Конституції. Нічого не заважало. Олександру насправді, Турчинову, тому, провести закон треба раду, виконувати, який би він не був, і хто би не був при владі. Тому насправді, от абсолютно так, правильно, керуючись логікою, треба виконувати закон. Ми підготовили этот документ. Я Но ну, скажите, почему? После этого уже прошло после выборов ну, достаточно много месяцев. Вот сегодня Яценюк анонсировал, ну, вроде как исторические решения. Сегодня начинают там, так сказать, как-то перетряхивать всю систему гражданской обороны. Ну, простите, 4 марта будет год, как Яценюк премьер. А что, вот эти 11 месяцев. Так це наш коллег, это слово коллегу. Да еще вы раз... Вы... Да, вы не хотите понять. У нас да, не свара да. междупартийная, да. дорогие друзья. Но ну нельзя же переводить это на межпартийную да. свару. О чем мы говорим? У нас есть 45 миллионов граждан. И есть власть. Вы представители власти, мы политики. Наша задача сегодня обеспечить безопасную жизнь людей, оборону страны. Мы об этом говорим. Потому что вы задали вопрос, что никто не знает. Да что не знает? Очевидные совершенно вещи. Нужно еще раз повторю, вот что такое военное положение? Это иная система управления. Хочу вам сказать, у нас вот, кстати, в соответствии с этим же законом об обороне существует план обороны страны. Он имеет там длинное наименование. Так хочу вам сказать, этот план есть в пакете, в запечатанном у президента и у начальника генерального штаба. Но пакет распечатывается и соответствующие указания даются. Только после введения военного положения. Вот о чем идет речь. Дальше у нас э, есть проблемы с безопасностью жизни людей, не только в зоне ВАТО. там они просто, ну, в Кубе, потому они гипертрофированы эти проблемы, но у нас гибнут люди по всей стране от разных причин. Более того, угроза сегодня каких-то терактов по стране есть, потому что есть и диверсионные группы, и финансируется в том числе и эта деятельность. Российской Федерации как агрессором. И возникает вопрос, что 11 месяцев понадобилось, чтобы понять, что нужно проревизовать в том числе там, системы социальной защиты, бомбоубежище, организационные меры и так далее. И опять это все вот так перекручивается, ну вроде там не военное, а чрезвычайное, чрезвычайное положение, или чрезвычайное, режим, режим, чрезвычайной, режим, режим чрезвычайной ситуации, это когда наводнение. Когда снегопад, там выпала месячная норма, и там есть какие-то системы жизнеобеспечения буксует и так далее, но это опять идет подмена понять.